Всем привет, с вами я, Игорь. Сегодня я расскажу про свои инструменты. Сейчас начнем показывать. Я буду сейчас с моего мультинабора инструментов. Здесь у меня есть рулетка вот такая, 1 метр длиной. Есть такой набор ключей. Большинство их подходит к самокату. Есть вот такая вот отвертка, которая вот так вставляется, двухсторонняя отвертка. С одной стороны может ставиться вот так вот и стать вот такой крестовой отверткой, а с другой стороны может стать прямой отверткой. Дальше у меня на очереди вот такая отвертка.